Что вы здесь делаете?» Вопрос сорвался с губ Веры раньше, чем мозг успел его отфильтровать. Он прозвучал резко, вырвался вместе с клубами банного пара и первобытным ужасом, от которого свело живот. Она застыла в проеме между коридором и кухней, закутанной лишь в большое банное полотенце с другим, поменьше намотанным на мокрую голову. Капли теплой воды стекали по ключицам, но по спине пробежал ледяной колючий холод не от сквозняка, а изнутри. В центре ее идеальной кухни, вымытой до стерильного блеска в субботу утром, стояла Раиса Антоновна. Свекровь. Та даже не обернулась на звук ее голоса, лишь замедлила движение, замерла с пакетом кефира в руке, а затем медленно с театральным спокойствием поставила его на стол и только потом повернулась. На ее лице не было ни капли смущения, только привычная непробиваемая спесь, будто она здесь полновластная хозяйка. В свой дом пришла к сыну, отрезала Раиса Антоновна, растягивая слова, будто объясняла идиоту прописные истины. В ее руке, словно скипетр, поблескивала связка ключей, те самые, которые Дима, ее драгоценный сыночек, вручил матери на всякий пожарный еще 3 года назад. Ужас пронзил Веру острой тонкой иглой. Ужас от внезапности, от чудовищного нарушения границ, от осознания, что ты застигнут врасплох. В самом уязвимом виде, в единственном месте, которое должно быть крепостью. Но этот испуг длился одно быстрое биение сердца, а потом его вытеснило нечто иное, твердое, холодное, кристально ясная ярость, не бьющая фонтаном, а сжимающаяся в ледяной смертоносный клинок. Руки, судорожно вцепившиеся в край полотенца, разжались сами собой. Вера сделала шаг вперед. Басы и ступни коснулись холодного кафеля. Ее взгляд приковался не к лицу свекрови, а к блестящему металлу в ее руке. Источник зла, корень всех проблем. Она подошла вплотную, нарушив личное пространство. Раиса Антоновна инстинктивно отпрянула. Ее высокомерие на миг дрогнуло, сменившись растерянностью. Она ждала истерики, слез, звонка Диме, но не этого тихого, хищного приближения. Вера не произнесла ни слова. Она просто резко, с силой вырвала связку из ослабевших, не привыкших к сопротивлению пальцев. Свекровь ахнула, но было поздно. Пальцы Веры уже перебирали ключи, находили тот единственный, бракованный, синей биркой от их двери. Она развернулась, прошла в прихожую, вставила ключ в замочную скважину с внутренней стороны, взялась за него обеими руками, уперлась ногой в косяк и рванула на себя изо всех сил. Раздался сухой противный щелчок, больше похожий на хруст. Металл сдался. Половина ключа осталась у нее в ладони, теплая и острая на изломе. Другая половина намертво заклинила механизм изнутри. Теперь эту дверь можно было открыть только из квартиры. Она бросила обломок на пол, прошла мимо остолбеневшей свекрови, сорвала с вешалки ее дорогое кашемировое пальто, подхватила с полки кожаную сумку, вернулась к двери, щелкнула вертушкой, распахнула створку. Сумка полетела на лестничную площадку, глухо шлепнувшись. Пальто следом, бесформенным комком. «Вот теперь идите в свой дом», — прошипела Вера. Голос не дрожал. В нем было только ледяное равнодушие ремесленника, выполнившего черную работу. Она вцепилась в предплечье Раисы Антоновны. Хватка была стальной. Та всегда такая крупная и властная, на этот раз обмякла, стала непослушной и легкой, как тряпичная кукла. Вера без усилий выставила ее за порог, поставила рядом с вещами. И только тогда, глядя сверху вниз на багровеющее от унижения и бессилия лицо, произнесла приговор, отчеканивая каждое слово. «Если вы еще раз придете сюда без приглашения, Раиса Антоновна, то полетите вниз по этой лестнице, и даже ваш сыночек вас уже не спасет». Она не стала ждать ответа, шагнула назад и захлопнула дверь. Тот за створкой раздался сдавленный вопль, переходящий в поток хриплых ругательств и угроз. Вера не слушала. Она прошла на кухне, взяла телефон, пролистала поиск, нашла замки. Срочный вызов 247. Набрала номер. «Здравствуйте. Мне нужна срочная замена замка на входной металлической двери». «Да, прямо сейчас. Диктую адрес».
Пока за дверью бушевала оскорбленная стихия, постепенно стихая до злобного бормотания, Вера успела одеться. Не в халат. Она надела джинсы и простую черную футболку, униформу для действий, не терпящих промедления. Подобрала с пола обломок ключа, повертела в пальцах. Маленькая уродливая вещица, ставшая точкой невозврата. Она не выбросила ее, а положила на кухонный стол, как вещественное доказательство. Звонок от Димы раздался минут через 10. Она ждала. На экране мигала Дима. Она дала прозвенеть. 3 раза, прежде чем поднести трубку к уху. «Вер, что там, черт возьми, происходит?» Его голос был сдавленным, напряженным. Гнев прорывался сквозь фальшивую ноту беспокойства. «Мне мама только что звонила. Она в шоке. Говорит, ты ее выгнала, в чем была?» «Я не выгнала ее, Дима. Я удалила ее из квартиры», поправила Вера ровным деловым тоном. А перед этим она вошла сюда на своих ключах без предупреждения, пока я была в душе. Как тебе такая версия событий? В трубке повисла тяжелая пауза, в которой слышалось только его тяжелое дыхание. Она же просто зашла. Ну что тут такого? Может, продукты принесла? Ты не могла просто поговорить по-человечески? Зачем было устраивать весь этот цирк, ломать ключи? Она пожилая женщина, Вера. Ее возраст не дает ей права врываться в мой дом, отрезала Вера, даже голос не повысив. Речь не о продуктах, Дима, речь о замке на двери. Он существует для того, чтобы посторонние не входили, как оказалось, и некоторые родственники тоже. Она не посторонняя, это моя мать. Наконец сорвался он на крик, и где-то в глубине трубки что-то звякнуло, будто он швырнул что-то на стол. Тогда пусть приходит в гости к тебе, когда меня нет дома, или, еще лучше, пусть ждет тебя у себя в своей квартире, парировала Вера. И ее голос был тихим, почти ласковым, отчего слова прозвучали еще неумолимее. Мое участие в ваших семейных визитах теперь будет строго по приглашениям с моей стороны. Она повесила трубку, не дожидаясь, чтобы он набрал воздуха для нового витка ссоры. Она знала, что он приедет, и он приехал. Меньше чем через полчаса в ДИР позвонили настойчиво, 2 короткими требовательными трелями. Вера посмотрела в глазок. Дима, его лицо было красным, челюсти сжаты так, что вздулись скулы. Она открыла. Он влетел в прихожую, внося с собой запах холодной улицы и едва сдерживаемой ярости. Он, должно быть, ожидал увидеть ее заплаканной, взвинченной, готовой либо нападать, либо оправдываться, но увидел лишь спокойную женщину, которая просто отступила, жестом приглашая его пройти дальше. Это выбило почву из-под ног, лишило его заранее приготовленной роли оскорбленного сына и разгневанного супруга. «Ты хоть понимаешь, что ты натворила?» — начал он, застыв посреди гостиной, отказываясь присесть. «Ты унизила мою мать, вышвырнула ее, как какую-то собаку. Я поставила на место человека, который не понимает элементарных вещей», — отозвалась Вера. Она опустилась в кресло, глядя на него снизу вверх. И в этой позе не было ничего от униженной. Была лишь спокойная сила. «Это наш с тобой дом, Дима, не проходной двор и не филиал квартиры твоей мамы. И пока я здесь живу, никто не будет входить сюда без моего ведома. Никто». Так сложно было просто попросить ее звонить в следующий раз. Его голос сорвался на фальцет. А обязательно было доводить до такого, ломать замок, швырять вещи. Это жестоко, Вера. А вломиться в дом к невестке, зная, что она там одна, и напугать ее до полусмерти, это не жестоко, это нормально. Ее брови чуть приподнялись. Это проявление заботы. Она задавала вопросы в пространство, не ожидая ответа, и сама же на них отвечала. Я использовала тот язык, который Раиса Антоновна, очевидно, понимает лучше всего. Язык силы и окончательных решений. Она ведь любит так действовать, не так ли? Я просто сыграла по ее правилам. В этот момент в дверь снова позвонили.
коротко, деловито. Дима вздрогнул, оторвавшись от своей бури. Вера же спокойно поднялась и пошла открывать. На пороге стоял невысокий коренастый мужчина в комбинезоне с увесистым ящиком для инструментов. Замена замков. Вызывали. «Да, проходите», — кивнула Вера, пропуская его к двери. Дима смотрел на это, словно на сюрреалистический спектакль. Он стоял в центре собственной гостиной, в то время как незнакомец деловито, с легким металлическим лязгом разбирал их входную дверь, извлекая оттуда искореженные останки старого механизма. Он был здесь хозяином по документам, но вся власть, каждая инициатива находилась в руках его жены. Она стояла рядом с мастером, уточняла детали, выбрала новый, более сложный цилиндровый замок. Она была центром, а он немым статистом на заднем плане. Через 20 минут все было кончено. Мастер щелкнул новым ключом несколько раз, показал работу, получил купюры, которые Вера отсчитала из своего кошелька, и ушел. Вера закрыла за ним дверь, проверила блестящую ручку, повернулась к мужу. В ее руке лежали 2 новых комплекта ключей, по 2 в каждом. Она протянула один комплект. «Это твои». Он молча взял. Ключи были холодными, незнакомо тяжелыми. Затем она показала ему второй комплект и убрала его в карман своих джинсов. «А это мои. Других копий не будет». Дни, последовавшие за сменой замка, превратились в тягучую беззвучную войну. Крики и прямые обвинения исчезли. Их место заняло густое тяжелое молчание, которое Дмитрий возвел в ракетное оружие. Он двигался по квартире, как призрак, стараясь не касаться стен, словно они были заряжены. Его молчаливое присутствие стало физическим давлением, невидимым грузом обиды, который он демонстративно нес на согнутых плечах. Он перестал смотреть Вере в глаза. Отвечая на редкие бытовые вопросы в пол, односложно и не поворачивая головы. Вера понимала правила этой новой игры. Это была осада. Ее пытались взять измором, уморить чувством вины, заставить ощутить себя чудовищем, сломаться и приползти с повинной головой и мольбой о прощении. Но она не ломалась, она просто жила. Ходила на работу, готовила ужины, которые они теперь ели под аккомпанемент тикающих часов, читала книги. Ее невозмутимость была броней, и она, как Вера замечала, бесила Дмитрия куда больше, чем любая ответная агрессия. Через пару дней он предпринял первую вылазку. Сидя на диване и уставившись в черный экран телевизора, он произнес пространство, не глядя на нее. «Маме плохо. Я звонил. У нее давление подскочило, спать не может». Вера, не отрывая взгляда от книги, перелистнула страницу. Ей стоит больше отдыхать и не волноваться, и не ходить по чужим квартирам без приглашения. Это очень нервирует. Дмитрий дернулся, будто его хлестанули по щеке. «Ты можешь хоть раз не извить? Я говорю о здоровье моей матери, а я говорю о причине ее нездоровья». Наконец подняла на него глаза Вера. Взгляд был ясным и холодным, как горное озеро. Причина в ее поступке и его последствиях. Не в моих действиях, Дима, в ее. Я лишь отреагировал. Он вскочил и зашагал по комнате. Это был его коронный номер, когда он чувствовал, что проигрывает в логике. Изображать доведенного до исступления страдальца. Она хотела, как лучше. Может, привезла что-то с дачи, хотела сделать сюрприз. Сюрприз. Вера коротко, беззвучно усмехнулась. Отлично. В следующий раз, когда захочешь сделать мне сюрприз, я войду к тебе в офис своими ключами и начну перебирать бумаги на твоем столе. Посмотрим на твою реакцию. Аргумент был настолько точечным и неопровержимым, что Дмитрий на мгновение онемел. Прямая атака провалилась. Тогда в ход пошла тяжелая артиллерия. Вечером следующего дня, когда Вера нарезала салат на кухне, он подошел к ней с телефоном в руке, с лицом, на котором было написано: «Посмотри, до чего ты меня довела». «Мне тетя Галя звонила, сестра мамы,
говорит, вся семья на ушах стоит. Переживают, спрашивают, что у нас случилось. Что я должен им отвечать, Вера? Правду, просто ответила она, ровно шинкуя огурец. Скажи им, что твоя жена сменила замки после того, как твоя мама решила, что может входить в наш дом как свой собственный, и что теперь для визитов нужно предварительно звонить. Уверена, тетя Галя очень сообразительная женщина. Она все поймет. Эта тактика тоже не сработала. Стена ее логики и ледяного спокойствия оставалась непробиваемой. И тогда Дмитрий начал свое последнее решительное наступление. Оно пришлось на субботнее утро. Неделя холодной войны истощила его. Он выглядел помятым и опустошенным. Он сел напротив за кухонный стол, где она пила кофе, и начал тихо, но с подспудным давлением. «Вера, так больше продолжаться не может. Я не могу жить в этой атмосфере. Мы семья, и мы должны решить эту проблему». «Я ее уже решила», — спокойно ответила она, не отрывая взгляда от темной глади в чашке. «Нет, ты создала новую». Он ударил ладонью по столешнице не для гнева, а для отчаяния. «Послушай меня. Мы должны это прекратить. Поедем к ней сегодня вместе. Ты не должна валяться в ногах. Никакого унижения. Просто скажешь, что погорячилась, что была напугана, и мы закроем эту тему навсегда, я тебе обещаю». Он смотрел на нее с наивной, почти детской надеждой. Он искренне верил, что предлагает мудрый золотой компромисс. Он не видел, что протягивает ей акт капитуляции. Вера медленно поставила чашку. Она смотрела на мужа долго и пристально, будто разглядывала незнакомца. «То есть, по-твоему, это я должна извиняться за то, что в мой дом вломились, за то, что я защитила свое право на личное пространство? Это моя мать». Его голос надломился. «Я прошу тебя сделать это ради меня, ради нашей семьи. Либо мы едем и миримся, либо я не знаю, как нам жить дальше». Больше, чем она выдержала паузу, позволив его угрозам повиснуть в воздухе и растаять, как дым, а затем вынесла свой вердикт. «Знаешь, Дима, ты, кажется, прав. Если нормальная семейная жизнь для тебя — это когда ключ от нашего дома лежит в кармане у твоей мамы, а я должна извиняться за то, что мне это не нравится, то нам действительно стоит подумать, как жить дальше. Или, может быть, с кем. Возможно, тебе и правда лучше жить с мамой. Там тебе будет спокойно и привычно, и ключи ни от кого прятать не придется». Ультиматум, брошенный на холодную кафельную плитку, не растворился. Он осел, затвердел, превратившись в прозрачную, но не разрушимую стену между ними. В следующие дни Дмитрий ходил как лунатик, избегая ее взгляда, но Вера чувствовала, за этим затишьем кипит работа. Он не спорил, не упрекал, он выжидал, и это было хуже любой ссоры. Она знала, что он готовит финальный ход, и была к нему готова. Развязка наступила во вторник. Вера возвращалась с работы позже обычного. Поднявшись на свой этаж, она на секунду задержалась, наслаждаясь четким, уверенным щелчком нового замка. Звук отвоеванной безопасности. Она толкнула дверь, вошла и замерла на пороге. В гостиной, в ее любимом кресле, восседала Раиса Антоновна. Рядом на диване, скованный и неестественно прямой, сидел Дмитрий. На журнальном столике стояли две немые чашки с недопитым чаем. Они не разговаривали, они ждали. Это был не визит, это был трибунал. Дмитрий поднял на нее глаза. В его взгляде читалась отчаянная, почти молящая просьба: «Прими правила, не разрушай этот спектакль. Вера, мы просто хотим поговорить. Спокойно». Его голос был натянут как струна. «Мы должны все обсудить, как родные люди», добавила Раиса Антоновна, устремив взгляд куда-то в стену над головой невестки. Вера медленно сняла туфли. Внутри не поднялось ни ярости, ни страха. Только холодная, звенящая пустота полной правоты. Она увидела все: тайный сговор, впуск матери, как тяжелой артиллерии,
жалкую попытку взять ее числом на ее же территории. Он не просто не понял, он сделал выбор и этим подписал приговор. Она молча прошла мимо них, не удостоив ни единым взглядом. Ее молчание было оглушительнее любого крика. Дмитрий напрягся, ожидая взрыва, но Вера скрылась в коридоре. В гостиной повисло недоумное тяжелое молчание. Через минуту она вернулась. В руках она несла большую дорожную сумку Дмитрия, ту самую, с роликами и потертостями от чемоданов. Она подошла к дивану и поставила ее на пол у его ног. Раскрыла. Резкий. Звук расстегивающейся молнии разрезал тишину, как нож. Дмитрий смотрел на сияющую черную пасть сумки, и понимание начало медленно, неотвратимо подниматься по его позвоночнику. Его лицо сменилось с напряженного на растерянное, а затем на испуганное. Он посмотрел на Веру. Она смотрела на него прямо, без ненависти, с холодным спокойствием хирурга, приступающего к ампутации. «Собирай вещи», — произнесла она тихо, но так, что слова заполнили собой каждый сантиметр комнаты. Раиса Антоновна вскочила, будто ее ударило током. «Да что ты себе позволяешь? Ты его выгоняешь». Вера даже не повернула головы в ее сторону. Весь ее мир сузился до 2 точек, она и муж. «Нет», — так же тихо ответила она, не отводя глаз от Дмитрия. «Я его отпускаю. Он сделал свой выбор. Он выбрал тебя. Вот, получай». Последние 2 слова были обращены уже к свекрови. А затем Вера снова посмотрела на мужа, окаменевшего на диване. «Твоя мама ждет тебя». Это была последняя фраза. Финальный аккорд. Дмитрий медленно, будто сквозь толщу воды, опустил взгляд на свои руки, потом на пустую сумку. Он поднял глаза на мать, и в ее взгляде он увидел не торжество, а панику. Она хотела вернуть контроль, а не забрать 40-летнего сына к себе в двушку. Она хотела быть первой, а не единственной. Он поднялся с дивана, обошел столик и, не сказав ни слова, направился в спальню. Вера осталась стоять в центре комнаты, наблюдая. Она не чувствовала ни триумфа, ни боли, только огромную звонкую пустоту и облегчение. Война была окончена. За стеной послышался звук открывающейся дверцы шкафа, шуршание вешалок. Раиса Антоновна стояла посреди гостиной, ломая руки, и смотрела, как ее гениальный план по возвращению сына под крыло оборачивается катастрофой ее же руками. Ее сын, ее Дима молча, покорно собирал чемодан, чтобы уйти из своего дома навсегда.